Я, Сент-Бернард, я потерялся. У меня больше нету дома. О, где же моя канура? Где же находится моя канура? Или Черногории? Или Азербайджан? Или Южный Тимур? Восточный. Или Восточный Тимур? Ну где же, где же моя будка? Ма, поможешь? Бернард, что? Поможешь с товарищами найти мне будку? Да. Где моя будка? Да. Или в Черногории, или Восточный Тимор, или Азербайджан. Азербайджан. Ладно, мы пройдемся по всем этим книжкам. Вот сколько их много. И найдем тебе подсказки. Ну что? поехали! Так, ну, девочка. О, кушать? Кушать? Я пошел кушать кашу. Бернард! Сколько можно жрать? Потолстеешь и, и не будешь мне нравиться. Ладно, мальчику спросим. Привет, я а я Эва. Бернат, друзья. Только да, не говори Бернарду только. Давай мультики посмотрим. Мультики с тобой? Давай посмотрим мультики. Нормально один жрать, другой мультики смотреть. Нет, тут, понимаешь, отдувайся за них. Самолет. Самолет построим сами. Понесемся над лесами. Понесемся над лесами. А потом вернемся к маме. Куда можно на самолет улететь? В Восточный Тимур. Восточный Тимур первый, первый балл получает. Ну вот, видели, как надо? Ш Ну, и где эта граница? Черногории. Граница Черногории, да? Да. Черногория один балл получает. -ху -ху. Хм. Как мне хорошо получается. Зак, у тебя хорошо получается. Попробуй третью. Самолет. Опять. Самолет у нас летел Устальная куда? В Восточный Тимур. Восточный Тимур. Второй балл Восточному Тимору. Извините, я устал, я чуть-чуть отдохну. Я помогу тебе. Вау, вау, ты же мой родственник? Да, я твой сын. Вау, вау. Круто, Доджи. Ну тогда, пожалуйста, пройдись по азбуке. Так, Маункауне. Собаки на мотоциклах не ездят вообще-то. А, Азербайджана. О, крутой музон был. Ладно, Азербайджан, первый бал. Мишка, елка, елка. Какая елка, елка? А, Ауструм Тимора. Тимора, Вилка. А, Тимора. О, индюки там на ферме. Надо их охранять. Восточный Тимур третий балл получает. Ох. О, тут есть на ферме собаки. Куда? Скажите, собаки, куда нам, где наша будка? Где я будку потерял? В Азербайджан. Азербайджан, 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 Азербайджан. Ладно, Азербайджан второй балл получает. Воу, воу, я помог тебе? Да, да, очень. О, теперь лоет. Ладно, я тоже проверю свои знания алфавита. А, Азербайджан. А, акварель. Собаки не рисуют акварелью. Ч Черногория. Ч чайник. Не, собаки горячий чай не пьют. В, в, в восточный. восточный Тимур. в Тимор. Зачем меня взвешивать? Ох. ну, еще раз попробую, Ллойд. Может, эта попытка будет... Ллойд! Это не я! Ох, ладно. Идем дальше. Ой, ой. так, могу я дальше. О, принцессу я пошел знакомиться с принцессами. О -о -о. Эй, мальчик, уйди с дороги. Нет, ты не медведей не дают принцессы, только принцы. Уйди ты! Бернард, перестань ты лезть к принцессам! Ладно. Давай лучше Барбошкину спросим. Ну, Барбошкины, куда? О -о -о. Бежит, у него холодный носик. Да, холодный носик, у меня холодный носик. Я свою конуру потерял, мне холодно, найдите.

Ну ладно, тогда я помогу. Вот это твоя. Так. Ч, Черногория. ч Черепаха. Ну нет, пингвины быстрее черепах ползают. А, Азербайджан. А, ай, -болит. ай -яй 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 -яй. Там доктор, там... Там доктор две. Да, Азербайджан третий балл получает. Там звериный и доктор Айболит живет. В Восточный Тимур. Ну, это мой, мой родственник дальний, ладно. Восточный Тимур тоже четвертый балл получает. Ух ты, как хорошо. Давай посмотрим тут песенку, какую мы найдем. Сижу, где тут солнце? Я знаю, в Азербайджане солнца много. Солнечные Баку. Так, Азербайджан получает четвертый балл. Восточный Тимур 4 балла. Азербайджан 4 балла. О! Так, кто у нас тут следующий? Бернер, Давай я для Эвы цветочек возьму. Какой он классный! Отойди от моего цветка! А -а -а, это монстр! Нет! Нет! Куда опять Бернард? Ну, он боится монстров. Все время куда-то исчезает, боится. Ладно, спросим у кошары. Ну? Куда нам отправляться? Ай, ладно, согласен. Я устал, я пошел спать. Зак, вау, вау. Зак, ты что? Давай поможем моему брату Сандернору. Ой, Зак, ладно, тогда я помогу. Ладно, сыночек. Ч Черногория. Черепа. Нет, я не черепаха, я быстрый Сан-Бернар. Череп, я не черепаха. Так, а. Азербайджан. А, Антошка. Антошка Антошка Антошка, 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 Антошка. Антошка. Антошка, Антошка жил в Белоруссии. У Лукашенко. Тут его нету. Восточный Тимур. Волк, Восточный Тимур, пятый болт. Волк, волк, волк. Да, там мои родственники, волчары живут. Волк. Круто. О. Ну что, я помог тебе, да? Молодец ты. О, ну давай, пойдем посмотрим, что тут у нас такое. где каравай? Вот О, вот такой, все, я пошел есть. Вот такой О, вот такой, я пошел кушать. Лой, а ты возьмешь меня с собой? Да. Я тоже хочу покушать. М -м -м. Так. Эвай, Лой, пошли кушать каравай. Да. Так. О, что, опять мне? О, ну, давай. Ой, какая песенка классная. Угу. Ой, до свидания, я пошел спать. А, вы что творите? То спать, то жрать. А кто моему... Моему родственнику поможет. Давай спросим у Тургида. Может, Тургид знает. Ну, куда? Я тебя в Черногорию. Я тебя в Черногорию. Я тебя в Черногорию. Черногория четвертый балл получает. Итак. Ну да. Давай остался у нас что? Главный эксперт остался. Кто может сказать, куда, где мне строить свою будку? в Черногории, в Азербайджане или в Восточном Тиморе. Пожалуйста, я уже... Что с тобой? О, я не могу выбрать гимн. Выбираем. Куда? В Черногории. О! Черногория, там горы, Все тут горы, леса тут какие-то. А кого я там охранять буду? В лесу. В лесу? Тут дом есть в лесу. Да? Ну ладно. Значит... Сейн Бернард. Сен-Бернард будет строить свой дом в Черногории. Черногория.